Добрый день, уважаемые покупатели! Вашему вниманию представляю обзор камина Сибирь-6. 6 это 6 киловатт мощностью, то есть метров 60 оттопит, если высота потолков стандартная и дом утеплен качественно. Вот такой вот прекрасный внешний вид. Каминчик полностью из чугуна. И не чугун очень достойного качества. Марка чугуна SC10, SC20. Срок эксплуатации лет за 15, это факт. Диаметр дымохода 115. Толщина 10 миллиметров. Видим маленький отбойничек, лостниковая решетка. Все чугунное. Зольный ящик только железный, но там не надо чугунину использовать. Видим две регулировки. Это система чистое стекло, подача воздуха в топку. Компактный. Помещаются дрова 40 сантиметров. Объем топки 22 литра. Компактный, но вместимый. Ценник 26 950. Очень хороший, потому что аналоги зарубежные это уже тысяч на 10-15 дороже будет за такое исполнение. Тут прям вот чувствуется, не к чему придраться. Стекло огнеупорное с прослойкой этой. Все здорово. Чувствуется, будет хитом продаж. Грубо говоря, стоит 2 дня в магазине, а уже заинтересовалось прилично людей. Масса 80 килограмм. Вдвоем утащить и погрузить в легковой автомобиль без проблем можно. Дымоходы любой сложности мы вам подберем. Так что приезжайте полюбоваться этой красотой. Всего хорошего.